И всем привет, дорогие друзья! Сумка, я сегодня, я с вами Катюха, мы поехали в Сливарио. Пока я буду выбирать скин, посмотрите на паузу. Все, я в выброске. Белый чем! Оп! Вот она. Оп! Оп! Тихо, тихонечко, да, вот так да. Вот, угу, угу. надо собрать массу, надо собрать массу, надо собрать массу, надо собрать массу. Надо собрать, массу. Надо собрать... Массу надо собрать массу, быть на первом месте, быть на первом месте. Надо собрать массу, надо собрать массу, быть на первом месте, быть на последнем месте. Мистер, ты понял? Я тут белый червячок. А ты тут не тот, ты не там, не там. пить немного, да. Да, вот так. Да.

так, надо найти большого червяка, надо найти большого червяка. Надо найти большого червяка, большого. Прям, прям, вот, вот прям такого большого, вот, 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 вот прям вот который такой вот прям на который вот такой вот на первом месте. Да, вот такого надо червяка найти, да. Такого, такого длинного и такого. Для чего надо убивать вот таких вот червей? О, Господи! Школьник какой-то думает, что меня завалит, Как он не, как он не слился? Просто как? Ну, ну прям как он не слился? Как? Так, раз я уже набрала немного на массы, Это уже хорошо. Да, я уже немного мегаблини. Ай, я так села сейчас неудачно. Ладно, я еще, еще не нашла большого червячка. Это не круто. Ну, прям вообще... Ну, это не круто. Ну, это вообще не крутяк. Ну, ладно. Сейчас надо вот такие вот нам червяки, ребята среднего роста, которых можно взять в кольцо в моем возрасте, и которых нельзя взять в кольцо. мне нужны большие парни. Сейчас да, надо просто держаться на середине и искать больших парней. Что сейчас я буду делать? Я нашла! Ура! У меня получилось, ребят. Да. Надо просто больше говорить о таких хороших парнях, которые постоянно сливаются просто. Просто постоянно. Поэтому их надо сливать. Блин, он не хочет сливаться. Это, это не круто. Надо его слить. У меня сейчас пошел дождик. Я бы... короче, чувак так массой наслаждается. Он там все уже сложил. Вот. Ну ладно, ребята. Сейчас он... Надо просто как-то завалить этого парня Потому что он сливаться не хочет Так, ребят, пришел сейчас сюда Ванюха И меня слили Привет Так он на пакости у меня пришел И меня слили сразу Короче, вот тут фиолетовый парень э, Не хотел сливаться Я подумала, что мне надо его слить И я... Ну, он меня слил, короче Да, такие дела О, нас кольцо взяли. о о о смешно. Да. <связывая> немного смешно. Может мы не в кольце. И да, мы в кольце. О, блинчик. О, там масса а я. О, ну. Давай, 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 давай. Почему у нас кольцо взял? У нас все равно тут много. Он рано или поздно сольется. Вот, моя масса, моя хорошая масса, да, это моя масса. Ах ты какашка, не трогай мою массу. Зачем да мы тебя в колечке? Он возьми кого-то другого. Мы же только оттуда вдвоем Эй, бродова держаться вместе, чтобы вот эта вот, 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 вот. какашка маленькая нас Давай, я буду делать мини-круг. Я буду повторять за этим чуваком. Я уже такая мини-симпатяшка. А он еще такая червяшка. Так. А она или поздно нам придется с ним умереть. У нас в школе такие лепехи в туалете. О, Ваня. Сказал, сказал, ну, конечно, так. Я хочу, чтобы этот пацан от меня слился. Потом я заберу его массу, потом я сольюсь от него. Ну блин, а это пацан нас никогда не отпустит. Он бывает, видишь, ты нас ну, не, не сольешь. Мы тут бедненькие крутимся вот такими вот лепехами, как у Вани в туалете. В школе. В школе, в школе, ребят. у ну, нас тоже такие лепехи были. Ой. два. Бла... Ну и на этом все, ребята. Подписывайтесь на канал. Встав... На канал. Да. Ставьте лайки. До новых встреч. Пока.